в начале 90-х люди продавали те же самые дачи за бесценок, или могли просто поменять дачу, допустим, я знаю, есть такой у меня прецедент, когда люди просто меняли дачу на стиральную машину, и это было легко. Просто там на какую-то вещь, да, на телевизор могли поменять с заплатой, или на какую-то старую дачу, на какую-то старую убитую советскую машину, не знаю, на Запорожец там еще как-то. То есть реальной стоимости квартиры поначалу никто не понимал. И вот где-то с середины 90-х до людей дошло, что это реальные деньги, что это реальное вложение, и многие те же самые челноки, многие бизнесмены стали скупать квартиры. На тот момент не до конца все осознавали ценность земельных ресурсов. Как сейчас мы все говорим, что земля – это как раз-таки тот товар, который больше не производят. Земли больше не становится, поэтому ценность ее с годами и со временем растет. На момент 90-х, начало 2000-х этой ценности еще до конца никто не осознавал. Поэтому, наверное, было новшеством это стиральные машинки, автоматы, мотоциклы и так далее. Поэтому казалось, что обладая именно таким товаром в своей квартире, больше человек чувствовал себя счастливым и каким-то независимым и отличающимся от всех тех, у кого есть дача.